Представители знака зодиака Близнецы. Близнецы, мои дорогие, здравствуйте. Таро прогноз, гороскоп, события ближайшего будущего. Полнолуние в Козероге 3 июля и период июля до 10 числа. Вот мы рассмотрим как раз в позиции карт. Есть видео на канале «Гороскоп», который именно с учетом планетарных событий вот этого периода, вот этой временной передышки между двумя включениями Лилит, и вы можете перейти как на главную страницу сайта, так я оставлю еще и во вкладке сообщества переход к видео, кому как удобнее перейти. Но мы будем, конечно, реалистами, любой прогноз не может служить основанием для принятия важных решений. Но вот альтернативные варианты развития событий в наше турбулентное время это точно допускать стоит. В любой момент что-нибудь может пойти не так, не по нашему плану. Но я думаю, в плане переключения с одной информации на другую, быстрого анализа какого-то рационального, вот вы как раз, мои дорогие близнецы, тут вы асы. Это ваша сильная позиция будет, а она всегда в этом заключается. Поэтому, наверное, все же Меркурий вам всегда помогает, и не всем удается как-то так сооценить между моими желаниями и между моими возможностями какую-то реальность. А вот вы, наверное, как правильно оценить как и обстановку вокруг вас, так и что вот сейчас идет или приходит на мой порог. И сделать какие-то правильные шаги, вот это будет тоже очень вовремя, наверное. Но вообще в целом это промежуток недостаточно недолгий. И если мы говорим полнолуние в Козероге, это всегда какая-то стабильность, порядок и получение какого-то итога. То есть, скорее всего, вот в этот период какая-то ситуация, может быть, которая долгое время тянется, у вас подходит к концу. Ладно, давайте будем узнавать, как на меня это влияет, что думают карты. И главное событие этой декады. И каковы перспективы, что дальше. Да? Возьмем неожиданности или неожиданное, может быть, событие, что нам тут карты подскажут. И что мне помогает в этот период. Итак, оценка ситуации. Правда, работать с информацией придется, хотим мы того или нет. Почему? Мы хотим ясности, правды, четкости. Хотя, может быть, тут все словно размыто. Мы если говорим о том, что полнолуние в Козероге. С одной стороны, полнолуние, как я уже сказала, это подведение итогов. Или какая-то ситуация для нас вот проясняется как раз. И вот эта карта может означать прояснение того, что прежде либо было за 7 печатями, либо было что-то как в тумане и непонятно, и тянулось какое-то энное количество времени. Но, с другой стороны, Козерог – это у нас структура, власть. И может так проиграться, что какие-то вопросы мы будем согласовывать в высоких инстанциях, у кого-то в судах, у кого-то это может быть просто какой-то бюрократические шаги, ну, если так можно выразиться, точнее, шаги-то не бюрократические, шаги в направлении каких-то, может быть, чиновников или оформлении документов. То есть, ну вот эта составляющая документальная, бумажная, которую мы будем тоже завершать в этот период. Получать, может быть, какие-то контракты или соглашения, подписывать документы. У кого-то, может быть, это с банком связано, потому что у вас финансы, судя по гороскопу, у вас как раз в первую десятидневку вопросы, может быть, дальнейших трат, завершение каких-то прежних проектов. У кого-то возможность закрыть кредит, кстати, тоже есть. У каждого ведь своя какая-то ситуация. И четкость, понимание, ясность, вот как раз по принцу мечей, это когда мы хотим знать истину. И мы как находим информацию, так и способы решить какой-то вопрос. Это со знаком плюс. С другой стороны, любая карта имеет много значений, и вот это имеется в виду, что мы можем столкнуться с человеком, который обладает дурным характером. Просто. У него всегда плохое настроение. Или вот конкретная карта называется «бунтарь без причины», то есть человек, который постоянно ищет какой-то конфликт или пытается обществу, нам что-то доказать, втянуть нас в какой-то вопрос. И вот будет очень важным не быть втянутым в какие-то распри конкретно, в какие-то разбирательства, потому что мы как раз тут больше завершаем. Мы не должны оступиться, где-то сделать неправильный шаг,
именно потому, что мы согласимся с позицией какого-то человека, или мы быстро откликнемся на какое-то предложение, а оно нас уведет не туда. Ну вот, наверное, умелая работа с информацией, как раз это ваша сильная позиция, повторяюсь, и правильно оценить обстановку. Это будет в течение 10 дней важно. И никуда не торопиться, наверное, да, вот главное событие, посмотрите, старший аркан умеренности. Правда, тут все у вас решится в свой срок, в свое время. Есть какая-то судьбоносность по этой карте всегда. И от нашего эмоционального баланса, это первое, говорит карта, будет зависеть решение ситуаций. Вот все то, что я сейчас про значение бунтарь без причины, так и про какие-то предложения мутные, непонятные, в которых мы можем согласиться, кстати, на волне эмоций или из желания кому-то что-то доказать. Так вот, никому ничего не доказываем, на своей волне. Какой-то, понимаете, период вашей жизни словно подходит к концу. И нам его важно спокойно завершить, подвести какие-то итоги, сделать своеобразную перезагрузку, потому что потом будет веселее. 10 числа Марс будет в Деве, и там, знаете, вот именно какая-то структурированность и материальность выходит вообще на повестку дня и будет продолжаться в течение, ну, наверное, до конца месяца, а может быть еще с заходом на август, вполне вероятно. И это будет уже вот эти материальные вопросы, они будут перекликаться где-то с вашими амбициями, с вашими желаниями изменить жизнь. Поэтому, в хорошем смысле, конечно же, поэтому, наверное, вот этот относительно спокойный период между двумя присоединениями Лилит или Черной Луны в конце июня, это было присоединение к Венере, а вот как раз с 19 числа Солнце входит в знак Льва, и там больше будет горячей энергии, больше будет какой-то страстности, какого-то импульса, реванша. Нас будет словно прямо вот так подталкивать что-то, может. И важно будет удержаться, увидеть какую-то рациональность. Ну и где-то подготовиться, вот самое время. Не беспокойтесь о том, что что-то, если вот становится на паузу, или у кого-то это может быть, как я уже сказала, окончание этой паузы. И, скорее всего, если это не произойдет в первые 10 дней, значит, в июле вы определенно с чем-то уже разберетесь. Давайте мы посмотрим, каковы перспективы. Точно, карта прогресса. Карта сдачи экзамена, когда мы завершаем что-то, получаем результат и устремляемся дальше. Вот все то, что я по этим двум картам говорила, и вот как раз карта словно подытоживает. И у кого-то это может быть в виде обучения. Вы обучались, и теперь вы сдаете экзамены. Вот этот период проходите, уровень словно, да, экзаменационный. И впереди, перед нами, как и новые возможности заработка, опять же, материальная сфера с нашими собственными амбициями. Все то, что я сейчас сказала. Но для кого-то это как жизненный экзамен. Это вот, опять же, те вопросы, назовите их кармическими. Ну, мы говорим, часто подразумевая те вопросы, которые, правда, мы хотели как-то решить одним образом, а у нас какая-то ситуация для нас важная, она у нас затягивается. Это значит, что в чем-то мы когда-то совершили ошибку, что-то пошло не так, и мы вынуждены повторять какой-то урок для того, чтобы больше нам судьба не преподносила вот таких экзаменационных моментов. Значит, правильно оценить как обстановку, так и свои собственные перспективы, не поторопиться, не сделать что-то на волне импульса, это важно. Пройти вот этот самый экзамен, и совершенно новые перспективы для нас открываются. У кого-то это может быть конкретно связано, какие перспективы. Я подвожу какой-то итог, и новое обучение, переезд куда-то, или смена места жительства, или смена работы, релокация офиса, или я буду учить новые языки, или я теперь ухожу с работы, я буду работать сам на себя, или я теперь буду работать на дому, или, опять же, до бесконечности можно это перечислять. У меня было какое-то мое ремесло, хобби, или у меня вдруг есть, вот к этому вы шли, и вы хотели, может быть, всегда сделать себе какой-то пассивный доход, у вас это получается. Вы проходите какой-то необходимый период, и в последующем по этой карте мы это тоже можем осуществить. Нет ничего невозможного. Тут как раз на повестке дня наш финансовый рост от правильно приложенных усилий, знаний и возможностей. Неожиданные события. У нас их не будет, если мы будем вот как этот персонаж, указанный на карте.
Надо сказать, девятка жезлов и 9 по нумерологии. Преддверие перемен. Мы практически на пороге. И нам уже тройка тоже сказала, да, это как трансформация, переход, экзамен. Так вот, по девятке жезлов неизбежны какие-то перемены, которые будут связаны с обстановкой вокруг нас. И герой, который изображен на карте, он внимательно всматривается в горизонт. Нет ничего, чтобы на горизонте, ну, нас заставило быть вот так настороже. Но тем не менее, нам герой говорит о том, что я на всякий случай ожидаю. То есть быть готовым к тому, что в любой момент обстоятельства, которые вокруг вас, они могут измениться. И правда, вот та турбулентность, которая где-то теоретически может быть 19-го или днями раньше, мы говорим полнолуние в Козероге, а Козерог это Сатурн, а Сатурн у нас с марта месяца в Рыбах. А рыба это размытость граней, нет четких границ, и поэтому любой период может у нас смещаться днями раньше, днями позже, какая-то ситуация может быть тоже не то плюс, не то минус. Вот какая-то такая неопределенность, она может сопровождать нас в течение где-то 2 лет. Это правда? Так вот, по этой карте в герметической колоде Таро это карта великой мощи, повелитель великой мощи. Вот мы эту собственную силу не тратим понапрасну. Мы не рискуем собой, мы не рискуем своим положением. Мы подмечаем все то, что вокруг нас, и сооценяем с тем, что для нас наиболее перспективно. По этой карте мы включаемся в решение каких-то вопросов только в 2 случаях. Когда есть конкретная выгода, и мы все просчитали. Или когда есть какая-то для нас угроза, и мы вынуждены защищать свои позиции. Все остальное мы не принимаем участие в решении тех вопросов, которые больше нужны людям. Мы сохраняем собственную силу, собственную стабильность, собственную безопасность, уже достигнутые какие-то, как положение в обществе, как материальное какое-то положение тоже. И потом мы себе скажем спасибо. Если вот мы смотрим на неожиданности, мы как раз их удачно избежим, если будем в этих энергиях. И что нам помогает? Нам какая-то новость еще может конкретно помочь. Нам может помочь быстрота нашей реакции. Это не значит, что мы что-то бросаем и начинаем новое. Но именно правильно оценить то, что приходит в наше информационное пространство, и увидеть, что есть в какой-то реальности, то есть какую-то параллель или взаимосвязь увидеть, это вот как раз где-то по карте умеренности. Ведь здесь слияние происходит в каких-то внешних воздействий и нашей интуиции как подсказки 6-го чувства. И это нам, в принципе, помогает. Где-то принц жезлов дополняет карту умеренности как главное событие. То есть все то, что я где-то в самом начале сказала, умение работать с информацией и причем быть достаточно хладнокровным весь этот период 10 дней. Потому что какая-то, как и финансовая составляющая в перспективу будет закладываться в эти 10 дней, так и завершение каких-то вопросов. И все это вместе откроет какие-то перед вами как и горизонты, как и возможности, так и совершенно новое качество жизни. Интерес главное, ведь перспектива сама по себе у нас выпадает прекрасная, когда перед нами, знаете, как мир может заиграть в других красках. Что-то мы для себя тут можем сделать в первые 10 дней настолько важно хорошее, что потом мы собой будем гордиться. Вполне вероятно. Может быть, новая должность кто-то получит. И это не то, что мы сидим и ждем ее, а здесь мы держим руку на пульсе, мы чего-то не должны так вот прошляпить. И, может быть, нам где-то и придется ускоряться, но где-то важно будет и не поторопиться. К примеру, не пойти где-то как и в разнос или не быть пойманным на удочку каких-то эмоций, когда мы захотим, к примеру, что-то доказать или вступить с кем-то в какую-то полемику. Перекладывайте на себя, мои дорогие близнецы, и будьте счастливы и любимы всегда.